Давай, давай. Здорово, тигры. Так, короче, смотрите, у кого вот такой мотор, увидели, да? Узнали по мотору? Короче, кто не узнал, это висит талисман. Короче, у кого пробег больше 150 тысяч, да? Ну, больше 150, то вам нужно делать вот это. Значит, смотрите, нижний вкладыш, вот нижний вкладыш, да, смотрите, идеал, просто идеал. А теперь достаем верхний. Вот, смотрите, вот все вот нижние, все вот такие, как новенькие, а все верхние, видите, какие, все, напыления нету. Вот, а вот в этой руке это новый вкладыш. Так что меняйте вовремя. Вкладыш.